Вот такую картину мы наблюдаем, можно сказать, на территории Чернигова, сразу же за пешеходным мостом. Из года в год происходят подпалы. При этом гибнут все живое, что попадает под огонь. Перестают расти кусты, деревья, которые попали под огонь, тоже перестают распускаться. Но каждый год все время одно и то же. Я выставлял фотографии, как ребята, и, ну, так сказал ребята, молодые люди, и уже в почтенном возрасте размещали таблички о том, чтобы не подпаливали, о том, что это все живое, просили быть милосердными, но это ничего не помогает. У нас два народа. Вот таким вот образом палят на потеху непонятно даже кому. Это Чернигов. Здесь нет АТО. Здесь нет войны, как все думают. Но вот дым над городом стоит. И гибнут ни в чем не повинные животные, насекомые. Вот. И мы можем наблюдать вот такую вот выгоревшую землю. Видите, когда поворачиваю на 180 градусов, все выгоревшее, это уже в этом году. Вот такая вот у нас ситуация. И вот что мы имеем. Очень печально это наблюдать. Я надеюсь, что люди, когда все-таки осознают, что проблема в них самих, захотят развиваться, захотят быть цивилизованными богатыми дай бог при системе 5-10 конечно будут больше образованных людей и все-таки будут службы которые будут наблюдать и пресекать вот такое вот варварство а пока мы имеем ту власть которая у нас сейчас есть и имеем вот такой вот беспредел огонь можно сказать, на территории города.